выпил. Итак, вот сейфа. Открываем. Сейчас откроется. Так. 48 лет. Ух ты. Через так же, как и вы, но только мальчик. У мамы был муж есть. Моя мама апрельская есть. А у нее был муж мальчик есть. Хорошо. Давайте скачаем эхо. Как его назовем? Фото его мужа. Копируем название. И так скачаем эхо. Разгоняем. Надеюсь, все было. Это так. Так. Создадим папку. Сейчас я максимально открытый человек. Присутствуем у вас на глазах. Вот туда мы и сохраним фото ваших рук. Так делая. И, по-моему, еще бы я письмо этого. Вот так. Ну, у вас есть фамилия. А я... Да. Не. Я интересная. Так и фамилия. Тоже сохраняем туда. Сохранится и посмотрим. Так. Вот у нас левая и правая. Извлекаем так, извлекаем. Ну, пускай выйдет. Так. Извлекаем так. Левая, правая. Так. Ох. Интересно так. И шпион-то смотреть, когда не готов. Так. Ну, так. Начнем. Так, небольшой проект. Так, на большом проекте у него я что говорить о гибкости. Так, мы видим тут острый. Так, я вижу его руку ПВС. Я вижу наверное пшеницы у него острый. Это говорит, что человек может быть счастлив, иметь семью, детей. Но видите, сама линия пшеницы, вот она, очень глубокая. Это говорит, что ему в жизни придется много работать, много трудиться, много преодолевать трудности. Очень плохо, что на второй фланг пальца, большого пальца, нету вертикальных линий. Это вертикальные линии называют
заботиться ими денег. Когда их нету, человека, у человека деньги с неба не падают. Например, у вас они есть, поэтому у вас больше шансов заработать больше, чем у этого человека. Так говорилось в книгах. Я, чтобы пришел здесь наглядно, даже как бы могу вам показать, чтобы не было слов типа выдумщик. Вот так. Так, мы выйдем тут небольшой островок. Ну вот общее значение острова. Но на самом деле человек может иметь семью, детей и так далее. Так, мы не будем тут вытекающих линий. Их называют Кхая Еха. Так, мы не видим у него вытекающих линий. Это говорит, что деньги ему будут доставаться всегда трудно. Им и с таким знаком возможно трудности в бизнесе и вообще в жизни, поскольку вытекающих линий у него нет. Вот они вытекающие линии. Кысая говорит о повышении благосостояния, показывает, насколько богат Ваджая, алмазная линия тоже нету. Это очень похоже на финансы. И видите, у него как бы ячейка есть язёванная. То есть это говорит, что при половине жизни человек был холостяком и имеет трудности построения долгих отношений. На карте семьи островов указывает на наличие ребенка. Вот мягкая линия. То есть ребенок для него имеет значение. Но хороший популярный уровень. Человек умный может развить интеллектуальный и уровень. Едем дальше. Ну, так я не знаю. Ну, смотрите. Во-первых, у него линия сердца изогнутая. Это хорошо. Может давать теплоту, эмоциональность, заботу, внимание. Но я называю такое мышление идеалистическое очень.
То есть люди, возможно, это были для вас, но люди казались ему лучше, чем они есть на самом деле. То есть, например, думает человек хороший, а человек поставлен. Так, видите, у него как бы линия ума и жизни вместе. Это указывает, что он может проявлять осторожность, учитывать мнение друг. Очень важна репутация. То есть быть человек более такой независимый, самостоятельный, а он может проявлять осторожность, определенную сдержанность, учитывать мнение близких и от как бы иметь осторожность. Когда у нас линия ума вместе, люди осмотрительны, важно мнение одних, обеспокоены, что о них подумают, дорожат репутацией, именем. При важных вопросах могут учитывать мнение специалиста. Например, что-то сломалось, он надо посоветоваться с мастером, надо позвонить, а не как у нас. Что-то сломалось, Google помощь и поехали. Также, видите, такие люди сейчас делают поздно, то есть готовы к семье более поздним возрастом. Нужно меньше ему осторожности, иначе будет больше как бы переживать так. Так, дальше смотрим. Время у вас у него поменьше, чем у вас. Это говорит, что человек может лучше переносить стресс, меньше переживать. Но я вижу, что линия ума у него не такая длинная, возможно, он не такой эгоистичный и более альтруистический. Так, смотрим. Вот вы говорите, что он занимается бизнесом. Ну, помимо бизнеса, возможно, есть основная работа, а есть дополнительная. Видите, дополнительная линия идет. Дополнительная линия – это дополнительный заработок. Это может быть бизнес и работа, и еще что-то. Если кроме бизнеса дополнительный доход, то эта линия отвечает за этот доход. Если бизнес идет основная деятельность, то понятно, и что тут можно